Как узнать, пробит ли тен? И как его прозвонить? Ставим на прозвоночку, да? Вот она нитка, которая нагревается. Да? По ней 220 бежит. А вот это вот корпус, то есть он заземлен. Короткое замыкание. Офигенно, да? И на землю уходит, и здесь. О, вещь, мощь. Говорят, модуль управления с ума сошел. Ну, понятно.